не надо ничего Ну и доставать. камин у нас здесь есть, пользуйтесь тоже камином. Камин Вот постоянно, кроме там жаркого лета, осень, зима, весна, постоянно так же, как как приезжаем. отопительный прибор небольшой. Да, нет, он повышает, вот, ну сколько мы топим, скажем, как приезжаем, ну 3 часа в общей сложности, да, повышает температуру на 3 градуса. Ну да. Вот если там, как вот вчера мы приехали, мы утром включили, да, отопление с 15 до 19, оно поднялось, пока мы приехали вечером. Включили камин, а оно сразу поднялось где-то до 22 от камина. Ну да, хорошо поднимает температуру. Да, то есть и на эту большую площадь здесь. Да. Ну, когда вас нет, вы держите температуру 15 градусов, приезжаете до 20. Да, ставим 20-21. 20-21 градусов. Больше 21 вообще не ставлю, даже не нужно, потому что Смысла никакого. смысла нет, здесь тепло.